Смотрим такой общий расклад. Дверь стучит, в дом войдет, к сердцу прижмет. Кто в дом стучит? Кто в дом стучит? Что или кто в дом стучит? Хитрый лис. Смотрите, хитрый какой-то мужчина, да, либо женщина. Смотря кто смотрит расклад, переворачивайте информацию на себя. Здесь издалека, девочки, здесь в дом стучит... то есть в соцсетях проявится этот мужчина. Мужчина издалека, мужчина может быть сам приезжий, либо напишет вам в соцсетях. Так, значит, это уже в дом стучит, да? А в дверь войдет. А что в дверь войдет? Какой-то судьбоносный мужчина с предложением о встрече, свидании. То есть, возможно, да, так, у вас на пороге какой-то хитрый лис издалека, да, но также мы видим, что здесь, так, это один и тот же, это разные. Может быть, что это один и тот же, да, потому что здесь показано, что в дом хочет войти какой-то хитрый лис издалека и будет как бы в дверь, да, стучать уже с каким-то предложением серьезным, да, возможно, по хитрости с вами уже не получится. И кто к сердцу прижмет? Кто к сердцу прижмет? Ну здесь показано, что мужчина сделает выбор в вашу пользу. Сделаешь выбор в пользу этой девушки, которая смотрит расклад, да. Здесь показано, что мужчина с вами захочет свить гнездо и построить серьезные отношения. Хотя говорят, что вы ему не доверяете, этому мужчине, потому что, возможно, раньше уже с ним были какие-то, да, мутные отношения, было непонятно, была неясность. Но говорят, что мужчина этот выбрал вас. Да, смотрите, мужчина выбрал эту девушку, которая смотрит расклад. Да, смотрите, клевер. Клевер, то есть придет ясность, карта солнца, ясность после ссоры, после конфликта, да, то есть к сердцу прижмет вас мужчина, который выбрал вас, девочки. Здесь говорят, что раньше от него были какие-то хитрости, обманы, да, возможно, обманывал вас, возможно, была другая женщина на расстоянии, но сейчас уже говорят, что сделал выбор в вашу пользу и будет стучать к вам в дом и к сердцу будет прижимать.